Всем привет, ребята, с вами Димац, и сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Это продолжение. Я вам покажу даже. Но сегодня я соберу, который мы... по-быстренькому. А где ж мы ее видели? А, вроде мы ее видели. Где мы раньше рыбачили. Ну-ка, овечка. У меня пока что нет, но я тебя... Не в этот раз. Где ж мы эту пещеру? Ты... Она... Еще одна... Не заблудиться дома. С нами. Не буду там рыбачить. Там сильно. Опа. Не могу. Дать. Осветим себе путь. Угли, лаву. Ой, лаву уже. Быстренько. Так. Мы спускаемся все дальше и дальше. Угу. Так. Зомби, уйди. Ё, он же сейчас меня убьет. Ну-ка. Ой, железо. Так. Окей, я там где-то уголь видел. Сейчас ходим туда. Где-то тут, вот он, да? Да, он. Мухомора надо собрать. Кстати, я хочу найти грибной биом. И принести коров. Сделать газончик для нее. И принести корову. И доить ее, доить. И кушать. Окей. А я-то еще кушать хочу. У меня уже минус 3 еды. Ну окей. Дерево больше случайно. Немного, но есть. Че, палки закончились? Да. Ну и еще уголь закончился. Ну, нормально, нормально. Пойдемте дальше. Так. Где-то тут сейчас большая яма. Вот она. Спускаемся аккуратно, то мы уже зомби столкнулись. Смотрите, сколько он нам жизни оставил. Так, еще уголь. Да ладно. Железо. И там дальше... Ой, блин, там дальше тупик. Ну ладно. Там был еще другой путь в помню. Сколько железа-то? Вы слышали, зомби? Я да.
Тихо. Пещера. Блин, туда все упало. Блин, там железо. Блин, это не блин. Там уже клево, что там есть железо. Так у меня еще скоро кирка сломается. Все равно что выбираться придется новую кирку делать. Просто дерева у меня с собой нет. Так. Окей. Мне кажется, что мы тут не были. Или были. Странно, как-то я все запутался. Где мы были, где мы не были. Я помню, что я спускалась. А, вот. Оттуда мы пришли. Три прохода. Сделать кирку. Эти все ходы. Срочно выбираемся. Срочно. Твою ж козлину. Опасно. Опасно, ребята. Ночь как назло. Ладно, не боюсь. Покурим и идем потихоньку домой. Так. Где-то там наш дом. Вот он, я увижу. Ручка, извини. Но это надо вбивать нам всем. Ё, страшно. Фух, что дом. Заходим. Фу. Нам надо выспаться. Блин, как назло еды. Такую я еду не буду есть. Топором. Нам надо хпшки установить. Хух, все. Сейчас восстанавливаться будет. Нам нужны луки. Это что я прохождение я буду модами. Было, что я играл с модами, но потом. Так что нам уж нечего терять. Ну где этот зон? Нет, он не идет на меня. Серьезно? Удивлен. Удивлен. Ой. Нечаянно. Надо вообще убрать. Так, так, все. Ну-ка.
М. Ой, ты! Ух, дебил! Майнкрафт с земли. Ух. Напишите в комментариях, испугались ли вы. Я испугался. Иду, значит, ой, да, иду как не бывало, тут рос зомби прям. Это... Подошли, я уже запомнил по этим деревьям. Дальше ходили. Зачем только? Так. Окей. Ой, это обычный зомби, это зомби-жители. Вообще выбраться. Да что? Мы без брони. И это уже плохо. Тут оставим на всякий случай. Вдруг зомби. Еще жились? Да серьезно вы? У нас через 2 минуты серия такой. Мечта шахтера. Опа. Все. Готово. Это походу в лаге. Ну, еще один у них был. И что, все, серьезно? Да ну не. Да. Такие не буду подходить. Ну, ребята, что ж нам еще сказать? Серия подходит к концу. Ну, сегодня мы довольно до 30 на 30. А мы были аж 31. И в следующей серии мы убивать еще для... Ладно. С вами был Димас. Всем